This party's getting crazy. Let's rock. Доброго времени суток, с вами Райдин, и сегодня у нас будет подготовка к Эоле. А конкретно мы разберем персонажа, который будет с ней хорошо сочетаться. Я говорю про пирогитаристку Синь-Янь. Если кратко описать ее суть и то, почему мы будем брать ее к Эоле, то она будет повышать физурон, давать щиты, выступать пирореактором, а также носить неплохой урон со своей пушки. Итак, обо всем по порядку. И начнем мы с первого активного таланта, который называется Зажигательный танец. Обычные атаки носят 4 удара, урон от которых выше среднего. Заряженная атака. Синь-Янь начинает крутиться вокруг себя и наносить урон, прям как Ноэль. И стандартная атака в падении, как у всех двуручников. Если говорить про урон, то он сильно уступает таким персонажам, как Рейзер и Дилюк. Кроме заряженной атаки, которая как раз таки находится по урону на уровне Рейзера. Второй талант. Решительный жар. Наносит небольшой первый урон перед собой и создает щит, который зависит от показателя защиты и имеет несколько уровней, в зависимости от того, по скольким врагам вы попали этим навыком. По одному или никому, по двум, по трем. Если первые два уровня они просто повышают плотность щита, то третий уровень дает нам пиро-урон в небольшой области от самого щита. Это все нам помогает не только выживать, но и накладывать на врагов пиро-статус. Урон же от самого щита, он мизерный. Однако откат у этого навыка огромный, аж 18 секунд. При действии щита в 12 секунд. Если обобщить, то этот нам талант намекает на то, что Синь-Янь больше подходит на роль саппорта, нежели персонажа, который может нанести много урона. Но это если не учитывать ее шестое созвездие, которое в корне меняет всю ситуацию, о котором мы позже поговорим. И переходим к последнему активному таланту, который называется Струны протеста. Он подкидывает окружающих врагов в воздух и наносит им хороший физический урон. А также наносится периодический пиро-урон окружающим врагам в течение 2 секунд. Откат у этого навыка 15 секунд. Потребление энергии в 60 единиц. Также хочу напомнить, что ее ультимейт снимает гидростатус на 11 этаже бездны. По мне, так это уже причина, почему ее стоит качать. Все это нам говорит в первую очередь о том, что Синь-Янь может играть через свой ультимейт, как способность, которая может наносить основной урон. Но об этом мы поговорим чуть-чуть попозже, когда будем уже разбирать артефакты. А сейчас быстро рассмотрим пассивные таланты. Первый пассивный талант — выступление без публики. Уменьшает необходимое количество врагов на одного для каждого уровня щита навыка Решительный жар, то бишь ее ешки. Вот это рок-н-ролл. Второй пассивный талант. Щит навыка Решительный жар увеличивает физический урон персонажа на 15%. Это как раз таки одна из тех причин, почему Синь-Янь можно рассматривать как поддержку для Эолы. И последний пассивный талант — готовка рулит. При приготовлении идеального блюда, повышающего защиту, имеет 12% шанс приготовить топ-блюдо. На этом пассивные таланты закончены, и мы как раз таки переходим к артефактам. Тут можно рассмотреть 4 сборки артефактов, и их можно разделить условно на 2 группы. Первая — через физурон, 2 сборки, и вторая — как саппорт, тоже 2 сборки. Начнем с физурон. В первой группе первая сборка — это такие сеты артефактов, как 2 куска рыцаря крови и 2 куска бледного огня, которые нам дают в сумме плюс 50 бонуса к физурону. Отвечу сразу на вопрос, почему только это и нету полного сета, скажем так, бледного огня? Так это потому, что для сета этого бледного огня у Синь-Янь долгий откат ешки, аж 18 секунд, я вам напомню. А для рыцаря крови, хоть Синь-Янь не имеет хороший урон от заряженной атаки, как у Рейзера, тут нужно убивать противников для активации бонуса. Но! Для этого сета есть исключение в виде шестого созвездия.
При этом созвездие имеет смысл собрать эти 4 куска, поскольку как раз таки у нас идет 6-е созвездие, будет играть от заряженной атаки. Опять же, мы о нем поподробнее поговорим, когда до него дойдем. По поводу характеристик в артефактах, это кубок на бонус к физ-урону, шапку на крит шанс или крит урон, смотря в зависимости от того, что вам нужно больше, часы на силу атаки. Но хочу немного добавить от себя. Хоть Синь-Янь и можно играть через физ-урон за счет ее пассивного таланта, но, как по мне, она больше саппорт, чем персонаж, который может наносить много урона. Если, опять же, не учитывать 6-е созвездие. Вторичными характеристиками будут крит урон, крит шанс, сила атаки. Именно в такой последовательности. При 6-м созвездии вместо силы атаки будет уже защита. Поэтому будьте внимательны. Переходим ко второй группе артефактов. Как Синь-Янь, как саппорт. И первый сет артефактов — это сет церемонии древней знати, 4 кусков. Если у вас уже есть в отряде персонаж с этим сетом, то лучше собирайте 2 куска древней знати и 2 куска рыцаря крови или бледного огня. Тут без разницы, какой второй сет вы будете собирать. Если у вас нету такого персонажа, то, естественно, вы собираете полный сет древней знати. По поводу характеристик, тут куда интересней. Если вы хотите больше живучести, то нужно идти через характеристику защиты в кубке и часах. Если больше урон, то кубок на физ-урон, часы на силу атаки. Ну или что-то смешанное, что даст нам и выживаемость, и урон. Это уже кубок будет у нас к физ-урону, часы к защите. Вторичными характеристиками будут восстановление энергии, как минимум хотя бы 150% вы должны иметь. Потом, если вы хотите идти в живучесть, то это уже будет защита. Если в урон, то это крит шанс и крит урон. По поводу оружия. На бонус к физ-урону у нас есть только 2 оружия. Это 5-звездная песня разбитых сосен, которая выйдет вместе с Эолой. И 4-звездочный меч заснеженное звездное серебро. Он крафтовый, поэтому проблем у вас с его добычей не должно возникнуть. В качестве альтернатив можно взять 5-звездную волчью погибель или 5-звездную никованного. Можно еще рассмотреть двуручку из Battle Pass, меч драконьей кости. Но тут уже берите его на свой страх и риск. Для быстрого набора энергии, для Синь-Янь как саппорта, можно рассмотреть такие мечи, как Фавония или церемониальный меч, который, по моему мнению, более предпочтителен, ибо урон от щита, который накладывает Синь-Янь, считается элементальным навыком и может откатить сам навык. Также есть еще один 4-звездочный двуручный меч Белая Тень на защиту, но его стоит брать только в том случае, если у вас есть 6-е созвездие. Переходим к созвездиям. Первое созвездие — Фатальный разгон. При критическом попадании увеличивает скорость обычной заряженной атаки Синь-Янь на 12% в течение 5 секунд. Может возникнуть раз в 5 секунд. То есть, нам необходимо хотя бы один раз в 5 секунд нанести критический удар, чтобы поддерживать бонус созвездия на постоянной основе. Второе созвездие — Выступление экспромтом. Увеличивает шанс крит попадания физическим уроном навыка Струны Протеста или ее кушки на 100%. Также при использовании навыка активируется щит 3-го уровня. И это нам говорит о том, что если вы решили пойти в Синь-Янь как саппорта, то с этим созвездием шанс крита вам не особо-то и нужен будет. Поэтому внимательнее собирайте ее, если у вас есть хоть какие-то созвездия. Третье созвездие — Сложный аккорд. Увеличивает левел Ешки на 3. Четвертое созвездие — Дикий ритм. Попадание навыком Решительный жар, то бишь ее Ешки, понижает физ сопротивления врага на 15% в течение 12 секунд. Это еще одна дополнительная причина взять Синь-Янь как саппорта к Эоле. Ведь Эола у нас будет физ-дамагером, я вам напомню. Пятое созвездие — Крики Браво. Увеличивает левел Кушки на 3. И последнее, 6-е созвездие, о котором я вам говорил на протяжении почти всего ролика, это Адский рок-н-ролл. Уменьшает потребление выносливости заряженной атаки Синь-Янь на 30%. А также при исполнении заряженной атаки Синь-Янь получает бонус атаки, равный 50% от ее защиты. И теперь вы понимаете, да, почему я говорил, что, возможно, более приоритетным надо взять
смешанный билд, когда вы берете кубок на физ-урон и часы на защиту, поскольку 50% у вас все равно конвертируется в чистый урон. И как раз таки это созвездие поможет не только наносить больше урона, а также добавить живучести, ведь размер щита у нас также идет от защиты. И теперь мы переходим уже конкретно к персонажам, точнее, с кем ее лучше всего сочетать. И в первую очередь со всеми персонажами, которые используют физ-атаки. Это такие персонажи, как Рейзер, Кецин, Эола. Далее идут персонажи, которым нужна реакция Спира в ближнем бою. Такие как Тарталья. Вот других я честно не вспомню, кому еще нужна реакция именно в ближнем бою. Поскольку я вам сразу скажу, что с Электро лучше не использовать пира, поскольку враги будут от вас отлетать. Это не очень-то и разумно. Если другие именно персонажи, которые в ближнем бою могут такое провернуть, именно кому нужен пира бонус, именно с реакцией, я не знаю. Возможно, я кого-то пропустил. Напишите об этом в комментарии. Если подводить итоги, то можно сделать вывод о том, что Синянь может быть как неплохим физ-дамагером, так и отличным персонажем поддержки в узконаправленных пачках, таких как пачках с Эолой. Поскольку Синянь дает, кроме того, как бонус к физ-урону, вы можете также получить при четвертом, если не ошибаюсь, созвездии именно снижение сопротивления к физическому урону, если вот это все совместить. А если еще совместить то, что у нее идет еще пирощит, а у нас Эола это крио персонаж, то у вас еще будут и реакции, поэтому это все плюс-минус хоть как-то, но сочетается. Мне кажется, в баннере вот с Эолой должна быть именно Синянь. Плюс Бэйдоу. Кажется, вот эти три двуручника должны быть именно в баннере с Эолой. Также хочу вам напомнить, что при шестом созвездии Синянь становится мощным атакующим саппортом через заряженные атаки. Если вы уже собираете именно через Рыцаря Крови, также полный сет Рыцаря Крови, который также усиливает заряженные атаки. Я вам напомню, что урону заряженной атаки у Синянь примерно равен урону Рейзера, а Рейзер у нас является на данный момент я подчеркну, пока Эолы нету, лучшим физ-дамагером. Поэтому это высший урон, который есть от заряженной атаки пока. Который будет. Плюс у нас идет бонус от шестого созвездия, который идет от защиты. Если вам понравился данный обзор, не забудь подписаться на канал, поставить лайк под этим роликом. С вами был Райден. До новых и скорых встреч на просторах Тейвата.